На заре морозной, под шестой березой, за углом у церкви, ждите, Дон Жуан. Но, увы, клянусь вам, женихом и жизнью, что в моей отчизне негде целовать. Нет у нас фонтанов, и замерз колодец, а у Богородиц строгие глаза. И, чтобы не слышать пустяков красоткам, есть у нас призвонкий колокольный звон. Так вот и жила бы. Да, боюсь, состарюсь. Да и вам, красавец, край мой не к лицу. Ах, вдохе медвежий, и узнать вас трудно, если бы не губы ваши, Дон Жуан. После стольких роз, городов и тостов, ах, уже не лень вам любить меня? Вы почти что остов, я почти что тень. И зачем мне знать, что к небесным силам вам взывать пришлось? И зачем мне знать, что пахнуло нилом от моих волос? Нет уж, лучше я расскажу вам сказку. Был тогда январь, кто-то бросил розу, монах под маской проносил фонарь. Чей-то пьяный голос молил и злился у соборных стен. В этот самый час Дон Жуан Кастильский повстречал Кармен. И была у Дон Жуана шпага, и была у Дон Жуана Донна Анна. Вот и все, что люди мне сказали о прекрасном, о несчастном Дон Жуане. Но сегодня я была умна. Ровно в полночь вышла на дорогу. Кто-то шел со мною в ногу, называя имена. И белел в тумане посох странный. Не было у Дон Жуана Донны Анны. И падает шелковый пояс к ногам его райской змеей. А мне говорят, успокоюсь, когда-нибудь там, под землей, я вижу надменный старый свой профиль на белой парче. А где-то гитаны, гитары и юноши в черном плаще. И кто-то, под маскою кроясь, узнайте, не знаю, узнай. И падает шелковый пояс на площади, круглый, как рай. Как закон голубиный, вымарывая, руку судорогой не свело, а случилось. Заморское марево русским заревом здесь расцвело. Два крыла своих, Эвот да Эвана, истрепала любовь, что из правого-то, что из левого, одинакая пролита кровь. Два крыла православного складеня, промеж ними двумя, а понять ничего нам не дадено голубиной любви окромя. Эх вы, правая с левой, две варежки, та же шерсть вас вязала в клубок. Дерзновенное слово «товарищи» сменит прежняя быль, голубок. Побратавшись, да левая с правую встанет всем Тамерланам на грусть. В ступьях, в язвах, в проказе оправдана, ибо есть и останется Русь.
Ты проходишь на запад солнца. Ты увидишь вечерний свет. Ты проходишь на запад солнца, и метель заметает след. Мимо окон моих, бесстрастный, ты пройдешь в снеговой тиши. Божий праведник мой прекрасный, свете тихий моей души. Я на душу твою не зарюсь, нерушима твоя стезя. В руку, бледную от лобзаний, не вобью своего гвоздя и по имени не окликну, и руками не потянусь. Восковому святому лику только издали поклонюсь. И под медленным снегом стоя опущусь на колени в снег. И во имя твое святое поцелую вечерний снег. Там, где поступью величавой ты пройдешь в снеговой тиши. Свете тихий, святые славы, вседержитель моей души. У меня в Москве купола горят, у меня в Москве колокола звонят, и гробницы в ряд у меня стоят. В них царицы спят и цари. И не знаешь ты, что зарей в Кремле легче дышится, чем на всей земле. И не знаешь ты, что зарей в Кремле я молюсь тебе до зари. И проходишь ты над своей Невой, а ту пору как над рекой Москвой я стою, с опущенной головой и слипаются фонари. Всей бессонницей я тебя люблю, всей бессонницей я тебе внемлю, а ту пору, как по всему Кремлю просыпаются звонари. Но моя река, да с твоей рекой, но моя рука да с твоей рукой не сойдутся. Радость моя, доколь не догонит заря зари. Все повторяю первый стих и все переправляю слово. Я стол накрыл на шестерых, ты одного забыл, седьмого. Не весело вам вшестером, на лицах дождевые струи, как мог ты за таким столом седьмого позабыть, седьмую. Не весело твоим гостям, бездействует графин хрустальный, печально им. Печален сам, непозванная, всех печальней. Не весело и не светло. Ах, не идите и не пьете, как мог ты позабыть число, как мог ты ошибиться в счете, как мог, как смел ты не понять, что шестеро, два брата, третий, ты сам с женой, отец и мать есть семеро. Раз я на свете, ты стол накрыл на шестерых, но шестерыми мир не вымер. Чем пугалом среди живых быть призраком хочу с твоими, своими. Робкая, как вор, о, ни души не задевая, за непоставленный прибор сажусь. Незваная, седьмая, раз, опрокинула стакан. И все, что жаждало пролиться,
вся соль из глаз, вся кровь из ран со скатерти на половице, и гроба нет, разлуки нет. Стол расколдован, дом разбужен, как смерть на свадебный обед. Я, жизнь, пришедшая на ужин, никто, ни брат, ни сын, ни муж, ни друг. И все же укоряю, ты, стол, накрывший на 6 душ, меня не посадивший с краю. И набережная последняя. Все порознь и без руки, чурающимися соседями бредем со стороны реки, плач падающую соленую ртуть слизываю без забот. Луны огромной соломоновой слезам не выслал небосвод. Столб, отчего бы лбом не стукнуться в кровь, в дребезги, а не в кровь, страшащимися сопреступниками бредем, убитая любовь. Брось, разве это двое любящих? В ночь порознь с другими спать? Вы понимаете, что будущее там? Запрокидываюсь вспять, спать новобрачными по коврику, спать. Все не попадаем в шаг, в такт жалобно. Возьмите под руку, не каторжники, чтоб так. Ток точно мне душою на руку лег, на руку рукою ток бьет. Проводами лихорадочными рвет, на душу рукою лег, льнет. Радужное все, что радужнее слез. Занавесом чаще бус, дождь льет. Я таких не знаю, набережных, кончающихся. Мост и нус. Здесь дроги поданы, спокойно глаз взлет. Можно до дому в последний раз.